Котельна, що знаходиться по вулиці Рибаків у Камишові бухті, обслуговує більше тисячі будівель Гагарінського району Севастополя. Вже багато років підприємство очікує на реорганізацію, щоб надавати населенню більш якісні послуги під час опалювального сезону. І, як завжди, справа залишається за малим за фінансуванням. Чи здійсниться багаторічна мрія керівництва комунального підприємства у найближчому майбутньому, дізнавалася наш кореспондент. За підтримкою у вирішенні хвилюючого питання, а саме реорганізації котельні, влада міста звернулася до народного депутата України Вадима Новинського, який 25 вересня особисто відвідав цей об'єкт теплопостачання. Народний обранець оглянув приміщення та його оснащення і пообіцяв допомогти комунальному підприємству. Все, що потрібно від мене з ким де потрібно щось пробити в Києві, помочь цей Григорію Я, звісно, везде буду допомагати. Все, что успехи были до этого, это ваши успехи. Сейчас проблема, это уже наша общая проблема. Давайте работать вместе. Після зустрічі з керівництвом котельні Вадим Новинський направився до своєї приймальні. Сюди щодня приходить велика кількість людей, і у кожного свій біль, своя проблема. Существують два комплекти документів. По одному комплекту документів в Маяк в 93 му році построїв будинок, а ми прийшли, збили замки, вселились в це житло і живемо там на протягом вже скільки років. А есть фактическая сторона дела, что по тем же документам самого ООО самого «Севастопольский маяк», что он строительство дома и проектирование ни копейки не вкладывал. Все, что это построено э, в 1998 году за, за деньги долевиков-застройщиков, э, что квартиры мы отделывали свои, каждый сами, и то, что маяк туда ни копейки не вложил. Помимо этого, мы на протяжении с 1998 года содержим дом сами за свои средства, сами подключили его к коммуникациям, сами ввели его в эксплуатацию. Но суды приняли сторону и рассматривают документы только маяка, который получил право собственности, ни разу не появившись на доме по поддельным документам. Сейчас выигрывают у нас суды и выкидывают нас с наших квартир. Эта проблема начала решаться Тогда еще кандидатом депутата Новицким еще в июле месяце. И только благодаря его вмешательству дело сдвинулось. Сейчас есть решение уже хозяйственного суда о э, передаче дома в коммунальную собственность. И мы надеемся, что на ближайшей сессии дом будет передан в коммунальную собственность. Ну а сейчас высветивался в прокуратуре вопрос о том, что э, должностные лица э, Маяка занимаются дальше подделкой документов противозаконными действиями о мошенническом продаже наших квартир. Проблема у нас с 93 -го года. 20 лет назад городской совет выделил землю под застройку на придомовой территории наших домов. И, соответственно, уже седьмая попытка в июле этого года была по поводу начала строительства. Каждый раз этот конфликт заканчивался избиениями, драками, и так далее и тому подобное. Но вопрос в другом, что мы все эти годы у нас два тома переписки и просили вступиться за жителей и, соответственно, прокуратуру, правоохранительные органы, городской совет. Проблема одна, что 20 лет застройщик не строит и не может построить. У нас есть заключение экспертизы киевская о том, что на этом участке невозможно строительство. Тем не менее, ни городской совет, ни правоохранительные органы, ни прокуратура, которая действует в интересах государства, в интересах громады подают иски, она забывает и не обращается в суд с иском о прекращении права этого предприятия на застройку. Поэтому мы вот обращались к Новинскому и сейчас приглашены на прием для того, чтобы попробовать решить эту проблему. Надеемся на то, что... Благодаря народному депутату України Вадиму Намілського ми зможемо рішити придаліти та бар'єр, який ми не можемо 20 літ нікак приодаліть і запретіть строїтельства, змінить государственний акт і право правопользовання. Допомагати справа не легка. Однак саме такі обов'язки покладаються на народних обранців. І звичайно ж дуже добре, коли проблеми все ж таки вирішуються, і життя становиться краще.